Итогом корпоративной вечеринки с прогулкой на катере стала смерть человека и арест капитана и устроителя данного мероприятия. Яхта вышла из Кронштадта и двигалась в сторону Санкт-Петербурга, но в какой-то момент ушла с фарватера. На судне находилось 9 человек. Вызывая по 16 каналу, к сожалению, никто не мог подойти из судовладельцев, так как была очень небольшая глубина. Прибывшие сотрудники спасательной службы быстро эвакуировали людей, а через несколько дней подняли судно и убрали с судового хода.